ГСП онлайн. Городские новости сейчас. 7 января, 12:00. Полигон ДОСААФ. Соревнования по скоростному маневрированию. Более 2 десятков автолюбителей приехали сегодня, чтобы опробовать свои силы в спринт-слаломе, змейке и других дисциплинах. Судьи фиксируют не только скорость прохождения трассы, но и количество ошибок. За свои оплошности водители получают штрафное время, а за прохождение трассы без использования ремней безопасности могут и вовсе исключить из зачетов. Смысл мероприятия – привлечение автолюбителей к автоспорту, соответственно, умение водить автомобиль, управлять заносами и азарт, чтобы у людей какой-то появился. Разыгрываются 3 призовых места в номинациях «Абсолют», «Леди» и «Классика». Победители получат не только грамоты и медали, но и ценные призы. Рождественскими подарками станут автомобильные аксессуары, колонки, держатель для сотового телефона, алкотестер, а также магнитола. – 7 января, 12:20. Свято-Стефановский храм. Награждение победителей конкурса сочинений «Светлая радость Рождества Христова». Участие приняли школьники из Ухтинского, Одерского и Сосногорского районов. В своих работах ребята показали знания православных традиций, любовь к культуре и родине. В этом году конкурсантов много, но некоторые работы пришлось отсеять. Русь у нас долгое время оставалась языческой, и оттуда до наших даже времен дошли какие-то такие моменты, как гадание и тому подобное. Это считается грехом, и, конечно же, никакой православной традиции это не является. И вот тут учителям надо было, конечно, подсказать ребятам, чтобы они вот эту вот сторону празднований, да, когда-то не брали свои сочинения. Авторов лучших сочинений в 4 возрастных категориях награждают памятными призами. Всех присутствующих поздравляет с Рождеством ансамбль народной музыки «Ухтинский сувенир». Также объявляется открытие выставки «Православный мир». Посетители могут оценить фотоработы, рисунки, изделия из бересты, глины и бисера. Открыта выставка до 20 января. – 7 января, 15:05. Городской дворец культуры. На большой сцене развернулось театрализованное представление по мотивам сказки Самуила Маршака «12 месяцев». С первых минут зритель погружается в праздничную атмосферу, ведь по сценарию действие происходит в Рождество, а главный атрибут декораций – сияющая елка. Сказка насыщена новогодними песнями и танцевальными постановками. Постоянно менялись, контрастировало вот эти вот костюмы, вот эти вот пляски, народные пляски, да, с балетом классическим, с хором ангелов. Вот это вот все атмосферу сказочного такого тепла, рождественского тепла. Это вот все это было вот на этом представлении. Под руководством ухтинских сценаристов известная история нелюбимой падчерицы и злой мачехи приобретает новые штрихи. У всех героев появляются имена. Падчерице Аленушке помогает путеводная звезда и снеговик. Театрализованное представление идет более часа, но даже самые непоседливые зрители, дети, с интересом наблюдают за развитием событий и счастливым окончанием истории. – 8 января, 12:45. Актовый зал Дворца культуры. Концертную программу творческого проекта «Новолетие» открывает приветственная увертюра в исполнении оркестра народных инструментов. Свои номера также представляют юные музыканты поселка Ярига, ученики Ухтинской музыкальной школы и детский коллектив «Фасолька». Дебютом стало выступление фантазийного театра из поселка Дальний «Другое измерение». Все эти коллективы – участники творческого объединения «Новолетие». Новолетие 2014 год – это подведение итогов 2013 года. Это выявление творческих детей, молодежи, которые активно принимают участие в городских мероприятиях, республиканских, становятся лауреатами всероссийских и международных конкурсов. Ребят, которые активно проявили себя в 2013 году, награждают дипломами и подарками. А юным талантам, которые представляли Ухту на республиканских и российских фестивалях, вручают памятную ленту «Золотая надежда города».
В следующем году руководители проекта «Новолетие» совместно с Управлением культуры планируют организовать много городских конкурсов и фестивалей и дать возможность юным талантам выехать на более крупные мероприятия. 8 января, 15:00. Первая интеллектуальная медиа-игра в Ухте. Ее главное отличие от привычного «что, где, когда» в том, что все задания просты и не требуют глубоких энциклопедических знаний. Вместо них вопросы о фильмах и музыке, задания на ассоциации, а также различные шарады. Организаторы надеются не только на то, что игра станет хорошим новогодним подарком для горожан, но и поводом принять участие в более серьезном турнире – игре «Что, где, когда». Мы сегодня приветствовали семейные пары в качестве участников, семьи с детьми в качестве участников приветствовали. Видела уже семью с ребенком, уже есть. Немножко изменились составы традиционных команд, то есть вижу, что там кого-то нет, кто-то новенький пришел. Команда победителей получит в награду символ интеллектуальных игр – сову. Однако в медиа-игре она не хрустальная. Если ухтинцам идея понравится, то организаторы обещают провести в мае следующую игру. Не у всех горожан праздничные расходы связаны с чем-то приятным. Некоторым водителям придется тратиться на ремонт авто. За время новогодних каникул в Ухте зафиксировано 62 дорожно-транспортных происшествия. Пострадало 3 человека, 1 погиб. Задержано 19 пьяных водителей. За свое легкомыслие им придется распрощаться с правами на срок от 1,5 лет и заплатить штраф 30 000 рублей. Я считаю, что это глупость несусветная, да? Садиться за руль в состоянии алкогольного опьянения. Вы, во-первых, подвергаете жизнь свою опасности и жизнь тех, кто попадет вместе с вами в ДТП. Либо это будут пассажиры, либо это будет встречная машина, либо это будут люди на пешеходных переходах, на тротуарах, да где угодно, которые в принципе не виноваты в том, что вы сели за руль в состоянии алкогольного опьянения. По сравнению с новогодними каникулами прошлого года количество дорожно-транспортных происшествий не изменилось, однако уменьшилось число пострадавших. Несмотря на ужесточение штрафных санкций, возросло количество пьяных водителей. В праздничные дни резко увеличилось и число пешеходов, переходивших дорогу в неположенных местах и подвергавших опасности не только себя, но и других участников дорожного движения.